цепляйтесь за прошлое. Не живите обидами. Вспоминайте хорошее. Никому не завидуйте. Все, что небом вам послано, принимайте как должное. Все, что сделано, к лучшему. Как бы ни было сложно, но судьбу не ропщите. Каждый миг будьте счастливы и других не судите за их слабости частые. За любимых боритесь Богом данными силами. На слова не скупитесь, будьте нежными, милыми. Как же просто жить радостно. Восхищайтесь закатами и влюбляйтесь всей страстью в жизнь свою волосатую.